Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Старик и волк. Русская сказка. Старик да старушка жили на горушке в глиняной избушке. У старика-старушки была сивая кобыла, была бурая корова, была серая овечка со 3 ягнятами. Узнал волк, что у старика скотины много. Пришел ночью под окошко и поет. Старик да старушка жили на горушке в глиняной избушке. У старика-старушки была сивая кобыла, была бурая корова, была серая овечка со 3 ягнятами. Старик, давай ягненка, а то съем старуху. Отдал старик ягненка. А на заутро пришел волк и поет. Старик да старушка жили на горушке в глиняной избушке. У старика-старушки была сивая кобыла, была бурая корова, была серая овечка со 3 ягнятами. Старик, отдай ягненка, а то съем старуху. Отдал вдруг орят ягненочка. Так волк у них и овечку, и коровку, и кобылку перетаскал. Вот уж черед и старушку есть. Старик и говорит. Старуха, сядь в подпол, а я привешу к потолку корзину, да и сяду в корзину. Села старуха в подпол, а старик в корзину. Пришел волк и запел. Старик да старушка жили на горушке в глиняной избушке. У старика-старушки была сивая кобыла, была бурая корова, была серая овечка со 3 ягнятами. Старик, давай старуху, а то я тебя съем. А старичок сидит в корзине и молчит. Волк и зашел в избу. Старик как гаркнет, волк и испугался, и побежал. Да и буди ходить к стариковой хате. Вот и сказочке конец. А кто слушал, молодец.